золотое запястье окажется тяжелей. Черныш, дурак. Жрать хочу! Дурак! А, черныш, дурак! Дурак! Золото! Золото! Ну вот, и как только стемнело, прикинулся я бродячим торговцем и продал ему это самое золото. Золото! Золото! Держи карман! Я ему вместо золота два куска олова позолоченные сверху всучил. Ужасно, это приятно родного брата с носом оставить. Ну так а если он догадается, вернется, не боишься? Пусть дураки боятся, усатик. Вернись он сейчас, я буду вместе с ним ахать, охать, поносить мошенника-торговца. А надорвется у него конь от моего олова. Черныш! Лучше спрячусь. Чё, испугался, что ли? Береженого Бог бережет. Руки! Кто такой? Пончо, путник. Я Бестрек. Бог бережет. Чего? На базар поехал. Жаль. Хотел покупочкой похвастаться. Садись, не бойся. Как это не боишься? Передо мной все дрожат. Так я ж тебя не знаю. Черныш я. Разбойник. Знаешь, как я горяч? Все времени трясутся черныша. Жизнь разбойника уж больно хороша. На клиента стоит дуло навести, и лопатой можно денежки грести. Пух-пах, пух-прах, амба-крышка. Мое золотишко. Роду мне было 8 лет. Мне игрушечный купили пистолет. По стреленкам называла меня мать. Я ведь с детства был любитель пострелять. Пух-пах, пух-прах, амба-крышка. Мое золотишко. А теперь мне 18 на носу. За мотыгу я не брался и косу. Пистолет мое орудие труда, с ним богатство обеспечено всегда. Пух-пах, пух-прах, амба-крышка, мое золотишко. Что это? Золото? Где взял? На грабе! Купил? На грабе! Купил? 2 мешка фальшивых денег отдал.
Проклятый торговец надуть меня хотел. Осел. Что с ним делать будешь? Запястье из него закажу, чтоб спор выиграл. Какой спор? Из-за девушки. Любишь? Как тебе сказать, я теперь больше золота да камни драгоценные люблю. Но в назначенный срок вернусь в деревню. Выиграю спор, женюсь. Знаменитому разбойнику не худо иметь жену-красавицу, а? Ну так а если она не захочет пойти за тебя с разбойника? Руки. Парни. Зелен ты еще. Потому и мелешь так. Как ты не захочет при моем-то богатстве. Да и кроме того, уговор был. У него конь от моего золота. А станет он через речку перебираться, потянет его груз на дно, так оно еще лучше. Какой же продавец, не пройдох, не хитрец. Каждый знает, что пестряга. Сам дурак. Вот и нажил капитал. Каждый знает, что пестряк. Фальшивые денежки в оборот пущу, а у него конь надорвется от моего золота. А он о каком-то споре говорил. Он будто хотел спор выиграть. Знаю, я ведь тоже в том споре участник. Сватались мы с братцами к девушке одной, к соседке нашей. Красивая, меня любит, но бедная. Надорвется у него конь от моего золота, а? А ты что, тоже повезешь подарок ей? Повезу. Уж больно мне хочется братцев своих с носом оставить, особенно одного белыша. В самом Стамбуле живет, как сыр в масле катается. Повезу. А далеко тут до Стамбула? А тебе зачем? Не надумал ли к султанской дочери посвататься? Угадал. Ну, дай тебе Бог удачи в твоем сватовстве, усатик. И тебе удачи. И тебе удачи.
тебя с собой возьму, потому что я люблю тебя. Красивый цветок вроде тебя. Красивый цветок вроде тебя. Ведь один из них может выиграть спор и сделать меня несчастной на всю жизнь. Бабушка, скажи мне, почему люди друг друга ценят по тому, кто сколько золота имеет? Кто наденет тебе на руку самое тяжелое золотое запястье, того ты полюбить должна. Справедливо это. И справедливо, и нет. Это как же? Ну, если человек то золото украл, ограбил или еще как добыл, тогда и человек какой? Плохой. Правильно. А если человек то золото заработал трудом, упорным, настойчивым, тогда он какой? Упорно настойчивый. Правильно. Тогда чем больше он заработал, тем он что? Трудолюбивее. Правильно. А труд человека хорошим делает. Умная ты, бабушка. Ремесло у меня такое. Ну, коль ты такая умная, можешь ты мне сказать, далеко отсюда до Стамбула? И далеко, и близко. Это как же? Ты пойдешь, для тебя далеко. Три пары цирвулей сносишь, я пойду близко. А это как? Что? Забыла, с кем дело имеешь? Хожу по белу свету, сказки сказываю, между делом что? Чудеса творишь! Правильно! Анны-маны, колыманы, элча-белча, Стамбул-кэлча! Большой человек. Ну, коль ты так считаешь, а ты из каких краев будешь, а? Река Струма. Слыхали о такой? Ха! Так мы же с тобой земляки. Я-то из села Близнецов, знаешь такое? Да как не знать? Красивее, думаю, села на всем свете нет. Ну? Не тоскуйте по нем. Сначала тосковал, потом привык. Все. Уж больно хорош этот город Стамбул, будь он не ладен. Житье там привольное, только знай, ешь, пей, пей, да ешь. Да еще жены тамошних богатеев наперебой в гости называют, турчонком меня кличут. А я не сержусь. На днях дочь самого визиря обо мне расспрашивала. Живете, значит, на славу. Не жалуюсь, хочешь, я тебя пристрою, а? Нет, я вернусь домой. А вы не собираетесь проведать родные края? Нет, все. Кстати, осенью мне надо быть в Близнецове. Да бес его знает, поеду или нет, не досуг. Слушай, окажи мне услугу, будешь домой-то возвращаться, заверни в Близнецово. Зайди там к девушке одной, Бонка ее зовут, тетки Елены дочка. Ну, я когда-то к ней сватался, такая, наверное, ждет, сохнет по мне. Ну, скажи ей, все. Ну, утонул я, в турецкую веру подался. Ну, наври чего-нибудь. Очень меня выручишь, а тебе ведь ничего не стоит. Ну, прощай. Так где же две серные? Как сквозь землю провалились. Thank you.
несет мне счастье, как бы узнать скорей, чье золотое запястье окажется тяжелой. Рич ее зовут. Рич, ты что? Живой человек ко мне наконец пожаловал, а ты его пугаешь. Ну, видишь, она говорит, не хотела тебя напугать. Ну, иди, иди, я тебе потом еще спою. Удивительная змея, до чего любит музыку. А ты откуда взялся? А ты что? Тут один живешь? Да, уже около года живу в этих местах, до сих пор ни одного прохожего не встречал. Здесь можно хоть все лето голышом проходить. И не скучно тебе? А чего ж скучать, я же работаю. Потом у меня и развлечения есть. Вон в речке купаюсь, на свирели выучился играть. Цветок у меня растет. Красивый цветок. Нравится? Этот цветок подарок одной девушке. Лучше той девушки во всем свете нет. Но чтобы жениться на ней, я должен принести ей в подарок золотое запястье, тяжелое-притяжелое. Спор у меня такой с братьями. Кто тяжелее запястье принесет, тот девушку в жены возьмет. Ты даже представить себе не можешь, как я люблю ее. Живет в селе девчонка, одна на целый свет. Зовут девчонку Бонка, ее красивей нет. Мечтаю каждый вечер наедине с луной. Ты выбежишь навстречу и скажешь: рыжик мой, как хочу я ступить на любимый порог. Ведь день этот скоро настанет. Не увянет цветок, не увянет цветок, и любовь никогда не увянет. А если другой брат спор выиграет, а не ты? Что ты, не дай бог. Я же все время работаю, промываю золотоносный песок из реки. Много уже золота намыл. Во, посмотри, какое мне уже запястье сделали из того золота. А у меня впереди еще время есть, значит, запястье еще тяжелее будет.
видела. Ой, да потихоньку. Пилыш говорит, больно Стамбул хорош. Ну и ну. А хорошо, что не придет свататься. Ведь красивее нашего Близнецова во всем свете нет. Нигде нет такой красивой речки, таких прелестных тополей по берегам, такой высокой колокольни, где аисты вьют свои гнезда. И такого домика, единственного родного домика. Деревенька, деревенька, все дома наперечет. Волка, доченька моя, где была, что видела? Ничего тебе не скажу. Ничего тебе не скажу. Ой, хоть бы Черныш и Пестряк от меня отказались. Чтобы чего-нибудь достичь, надо в это очень верить. Скорей домой, в родное Близнецово!